нас замело капитально. Это я строю строение, это будет у нас музей. Музей утвари разные. Как раньше люди жили, как они работали, плуги, там, баронки, кто забыл, кто вообще не знает, сейчас молодое поколение. Разные сбанки, утюги, серпы, молоты и так далее. Страусы эму вполне нормально переносят зиму. Купаются, бегают, прыгают. Здесь у меня благородный олень. Маруся! Маруся! Вот такое сооружение будет классное, конечно. Я придумал. Специально кривые сосны искал, чтобы вот скривить такой видок. Здесь олени. Верблюды там. Холодно. Наверное, спрятались. Изабелла, Бонни! Они даже не выходили, вон следов нету. Изабелла! Бонь, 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 бонь! Бежит ночка. Ночки по барабану, эти снега, мороза. Ночка, привет, детка. Привет. Рослы. Идите под крышу. У всех крыши есть, и все равно не ломятся. Здесь пузики, карапузики, макуха, шмакуха. Мы их выводим. Тогда такой снегопад, не намного, но выводим. Они часа по 4, по 5 на улице проводим. Серутся, макуха гоняет. Да, макуха? Гоняешь всех? Она здесь гоняет. В этот квадрат ее запускаем, ее гоняет Вита, вот эта кобыла. Там Роза. Гоняют. Роза трохи массу скинула, жеребенок подсасывает, это худоватая стала, мне нравится. Даю добавки, подкармливаю все равно. Так, Роза. Роза. Вита, всех позаметал, еще часа два погуляю. Здесь белка. Что, белка? Скачут. Такие осенники. Все иногда запихиваешь. Тюк, два, три. И, грубо говоря, забыла некоторое время. Мечтает, вот бегая кобыла, он бежит. Сейчас будет беги, беги, девочка. Скоро будет макуха в садах, такая погодка такая, что овечки, ярочки молодые. Кстати, надо баран. Может, у кого баран есть? Ребята. А то у меня барана убили.
подлез, наверное, с копыта как дало дорезали. Это барашка, ярочка молодая и 4 овцы. Ну, они не крупные у меня. Такие шарики. Сейчас сделки разведем домой. Ладно, ребятки, буду выходить, потому что замерзли уже и руки. А вон Изабелла. Изабелла! Не хочет даже выходить, конечно, такая погода же пипец. Самому неохота выходить. Представьте, еще столько снега надо почистить. Еще много работы. О, Бонни вышел. Что ты, Бонни? Бонни красивый мальчик, красавец. Красивый. Красивый Бонни. Телефон нельзя есть. Козочки, лама. Все, ребятки. Чао, бомбина. Пальчик отмораживается.